Это новости экономики на Якутия-24, в студии Иван Лазаренко. Верховный суд поставил точку в спорах, сколько средств можно списывать банкам по исполнительным листам со счетов клиента. По мнению высшей инстанции, эта сумма не может превышать имеющуюся на карте. Банк, осуществивший платежи со счета при отсутствии денежных средств, считается предоставившим клиенту кредит на соответствующую сумму. Овердрафт лишь в том случае, если возможность кредитования предусмотрена договором банковского счета, говорится в опубликованном определении судебной коллегии по гражданским делам Верховного суда России. Рост официально зарегистрированных безработных граждан с начала 2019 года вызван увеличением с 1 января пособия по безработице, не обусловлен сезонными факторами. В настоящее время ситуация не вызывает обеспокоенности. Рост численности безработных граждан, зарегистрированных в органах службы занятости населения, в основном вызван увеличением размером по безработице. Кроме того, рост безработицы обусловлен сезонными факторами, которые имеют волнообразный характер. С января по март наблюдается волна роста численности безработных, которая в апреле-октябре сменяется волной снижения. Затем в осенне-зимний период вновь начинается волна роста, пояснили в Министерстве труда России. На алмазном аукционе в Гонконге Алроса реализовала 101 камень специальных размеров, более 10,8 карата, общей массой 1829 карат. Суммарная выручка составила $10,5 миллионов. Кроме того, в Гонконге завершился еще один аукцион Алроса по продаже бриллиантов, где компания реализовала 56 камней общей массой почти 300 карат, большая часть из которых бриллианты фантазийных цветов. Самыми крупными из реализованных стали два бриллианта фантазийно-желтого цвета огранки Кушон массой 31 и 30 карат. Их суммарная стоимость на торгах составила $815 тысяч. Суммарная же выручка аукциона – $4 100 000. Минэкономразвития России включило сельское хозяйство, туризм, экологию, авторские права и строительство в список приоритетных отраслей поддержки бизнеса в России. Речь идет о втором пакете плана трансформации делового климата, который должен быть принят до 1 июля текущего года. Эксперты определили несколько направлений, по которым необходимы изменения. Так, в сельском хозяйстве основной проблемой они обозначили дефицит льготных кредитов, зачастую практически недоступных для малого бизнеса. В сфере строительства важным вопросом остается задача муниципальным органам власти электронных подписей, что ускорит переход на электронный документооборот, в том числе по части разрешительной документации. До 1 июля все предприниматели, оказывающие услуги, должны перейти на работу с онлайн-кассами. С введением таких касс для бизнеса появляется ряд очевидных преимуществ. Регистрация кассового аппарата в режиме онлайн без визита в налоговый орган, возможность направлять электронные чеки покупателю, сокращение издержек за счет отказа от обязательного технического обслуживания, использование инструмента бизнес-аналитики и многое другое. Также индивидуальные предприниматели имеют право на возмещение средств за приобретение контрольно-кассовых терминалов. Это зависит от деятельности предпринимателя и даты постановки на учет кассовых аппаратов. Налог может уменьшиться на 18 тысяч рублей за каждую кассу. На индивидуальных предпринимателей за неприменение онлайн-касс в установленном законом порядке налагается штраф в размере 20-50% от суммы расчета, но не менее 10 тысяч. На граждан, на юридических лиц от 75 до 1 размера суммы расчета, но не менее 30 тысяч рублей. На третью очередь строительство второй взлетно-посадочной полосы на аэропорта Якутска из федерального бюджета направлено 2 миллиарда 235 миллионов рублей. Федеральное агентство воздушного транспорта объявило тендер по выбору подрядчика для проведения реконструкции. Предложения от участников принимаются до 10 апреля. Конкурсная комиссия рассмотрит их и выберет победителя 19 апреля. Согласно техническому заданию, взлетную полосу введут в строй не позднее 30 сентября 2021 года. На этом пока все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.